Так. А ну там началась эпопея, продолжаю. Ну, не, началась, а продолжается с нашим этим Касьяновым дедом. Он вчера нарисовал табличку, э, что э, у меня сегодня будет Вох называться. Я там записывал, как э, Батюшка наш царь, бояре не люди, ищу у тебя правда. Так я назвал Вох э, э, Он там пишет на картонке вот такими буквами, чтобы увидел. А Зеленский уже в очках чтобы он увидел и спас его от произвола Ермака. Он думает, что Ермак и Зеленский это не одно и то же. Вы же когда шампунь покупаете, бальзам плюс ополаскиватель, два в одном. Оно уже там все, оно единое целое, одна смесь. Вы же мыли голову этим? Head, shoulders. У меня начался этот псориаз, а я не знал, что это псориаз. Я вот то покупал этот head of shoulders, думал вымыть голову оно до одного места. Ну, он вот и Касьянов, он взрослый дядька, но наивный такой, как Быков. Кому он пишет эти таблички? Он что, не читал про... Вы же помните, как по Гапон, уроженец города ну, Полтавской губернии, повел людей к царю-батюшке. Это кровавое воскресенье. Они взяли хорухвы, и пошли батюшка царь Николай услышь нас бояре не люди Ну чем это закончилось казаки выехали шашками всех порубали гапона ранили а Рутенберг и муж основатель из тоже уроженец Украины прекрасный человек предлагал сразу начать стрелять Ой, по поводу Касьянова Первое, он должен понимать, что был бы человек, а дело всегда найдется. То есть, я думаю, ДБР уже сначала же написал, э, вот этот Владимир Бойко, он перед этим занимался Мадьяром, что ну, по Касьянову это дали ему с СБУ статью написать. Потом э, Касьянову занялись эти знаменитые говнометы Вова Петров, э, Сережа Иванов и этот э, Золкин, Золкин, мордатый. Мордан. Мордан, я его называю. <с Searching noise> uh -huh. Ну а теперь им займется ДБР. <с Seal> да. э -э он там пишет, на какие он суммы сбил российской техники. Ну, там на мили, полмиллиарда. Это никому им не надо. Он посягнул на святое на делегу на корыто. Вот у меня сегодня будет заставка там же они когда идут избираются народом, то их цель какая? Освоить корыто. Побольше собрать подати, полюди, полюди это называется, полюдь. И освоить это корыто для своих телочек, ну это святое, криптокошельков и имущества за рубежом, чтобы было куда драпать. Да, все. А он на это посягнул. Даже если бы он убил Путина, ну вот этим своим дроном в, в этом, в Новом Огарево, там, где живет Путин, то посягательство на транше стран доноров бы ему никто не простил. На это не, нельзя посягать. Это смерти подобно. Вот был такой мультфильм э, в этом в советское время, Киев э, мультфильм сделали про пиратов э, Капитан Врунгель. Там же была знаменитая песня Маны, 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 Маны мы не люди, а карманы, а карманам, как известно, денежки нужны. Ну, это про народных представителей наших. Ну да, как говорил великий этот Данила Гитманцев, овец надо стричь, гусей щипать. А тут вышел правдолюпый этот, дед Касьянов. Сейчас расскажут, что он и педофил, что он и детей насиловал, что они в рабство заковали на цепи каких-то военнослужащих, которые плакали и требовали правды, потому что они без зарплаты. Сейчас народит, что он и украл миллиарды гривен. Все повесит. Будет как червенский ходить в кандалах. А мы будем тихо в тряпочку возмущаться. Так. Ну, по Касьянову, во-первых, не все так плохо. Он еще не лежит ученицы Нелли Буткевич на принудительной терапии. Цель стереть из памяти словосочетания завышенная цена на комплектующие. Это очень важно. Это, знаете, вот пациент проснулся после очередной дозы, я опять сказал, дрон, завышенные комплектующая, Китай. Двойную дозу. Он так и ничего не понял. А когда уже его посадят на детектор уже и скажут, вы знаете слово дрон? Это тогда все, его можно выписывать, у него уже все хорошо. Дрон выучил слово, как он комплектуется в этом фарпоинте. И расследовал, что самое главное в проекте архитектурный дизайнер по бетону. У бетона же другая функция. У бетона функция не взлететь, быть тяжелым и плотным. А у ракеты совсем другая. Угу. ну, по нему только начал работать ДБР, то, что работает это однозначно, он с сыном у него есть сын родной, еще не сидит, это уже хорошо, да его, во-первых, не убили случайно, какой-то психопат мальчик какой-то, выехал по Фариону, с какого-то ботана пристрелил бабку, по нему еще никто не работал, это тоже хорошо потому что он по дождали ждали героя Украина, Вот это такой парень веселый, <laughs> как пишет пресса. Все спишут на кого-то этого, М -м как их называют, ну, этих бунтарей, <laughs> пассионария. Так. По, ну, по нему, если без э смехуечков, он объяснил все по сути, что Фламинго это шляпа. Я вчера выставил фотки 1943 год Германия ФАО-1, проект В-1 48 год США, и Фламинга это одно и то же, только это на сто лет назад туда было. Потом он четко обосновал, что Дрон-перехватчик не может стоить 55 тысяч долларов, он был абсолютно прав. Он рассказал, что дрон-перехватчик, в котором возлагается большая функция на оператора человека, это ерунда полная. Он абсолютно прав. Вот же шведы сейчас сделали вот эту ракету, которая цифровое наведение. И к ним уже выстроилась в очередь. с... Военно-промышленных гигантов подписать с ними персональный контракт. Они увидели, что это ок. А у нас вся ставка на Петю, чем Миколю в очках, в окулярах. Он рассказал, что нужно делать ставку на ЗРПК, и перспектива дронов большого радиуса не радужная в ближайшее время. Эту люди будут сбивать все больше и больше. И он абсолютно прав, что мы не туда направляем деньги. Ну и по поводу того, что все сбили, почти все сбили, почти все горит, я даже сводки нашего ПВО уже не читаю. Потому что мы все видим каждый день. Ну вот взять суммы вчера, да. Ясная погода, шикарная для сбития дроном-перехватчиком. Летит тихоход, шахет. У шахетов там, кстати, появилась функция, что до 100 километров он его может ну, на компьютере управлять. Вот он сидит на компьютере и видит его. Это Nvidia, это и э, железнодорожная станция самая сейчас ключевая, туда подвозят постоянно военные эшелоны. То есть эта станция по идее должна была быть прикрыта двумя-тремя ЗРПКшками. Ну там оно все бьет по гражданским этим поездам и ничего не могу сделать. То есть э, железнодорожный узел ключевой для Украины Сумщина он открытый полностью. Об этом же говорит вот этот дед несчастный Касьянов которого завтра посадят и скажут, что он изнасиловал всех детей мира. Да. Повесят на него миллиарды. Это, знаете, кто... У меня был случай, я еще был маленький, неопытный, и моя знакомая была тетя, ну, не родная, заведующая кулинарией, и там мальчик и разбил окно, и залез, и украл пять котлет. И она радовалась, слава богу, что ограбили. А я говорю, а что она радуется? А папа говорит, ну так на этого мальчика можно будет теперь все списать. Да, оно же ничего не меняется. Я говорю, мы у СССР, СССР. По-моему, даже хуже. Мне что-то при УССР раньше больше нравилось жить. Да. Ну и ему, если бы я был его личным другом, я бы сказал, я позабыл, как его зовут, Касьянова, что, ну все, харе, тебя все услышали, с тобой все согласны, тебя никто не поддержит, но если не остановится, то тебя посадят. Ему надо сейчас написать табличку, что <coughs> царь, прости, засранца, ну, я был не при памяти. И это его спасет, да. Ему надо сейчас стать, например, Сережей Стерненко. Он сейчас одевочки. Он же тоже раньше стрелял, там, стартовал на этого на Зеленского, по нему опять возбудили уголовное дело, когда его хотели убить. Кстати, его хотел убить наш десант, ну, пророссийского типа, в 25-й бригаде служил, потом ушел, он жил в этом, в Ильичевске. Ну, а Сереже повезло, что он шел с кинжалом. А обороняться у нас нельзя в стране. Если ты отмахиваешься, то ну, это ты преступник уже. Надо пострадать. Чтобы тебя убили, тогда про Сережу слагали бы песни и назвали бы сейчас него улицы. Ну Сережа уже сейчас он при власти, и вот у него был интервью с таким же самым журналистом при власти малолеткой, он раньше Рабино, на Рабиновича работал, Роман Бебех. Я приходил в офис Рабиновича в Киеве, в центре, к заму Рабиновича, Головко был такой генерал. И там Рома Бебех носил бумажки, как проститутка бегал между этажами. А сейчас Рома Бебех пошел на другую работу работать, и Рома Бебех, журналист Рома Бебех из АП, брал интервью у Сережа Стерненко из АП. Да. Сережа Стерненко, он, ну, он нормальный, порядочный чудак, но он понял, что лучше брать от вас те плюшки, бенефиты, чем быть в оппозиции, бо будет и с ему. Я должен сказать, что самое тяжелое преступление в Украине это покушение на корыто народных избранников. Да. Это не простят никогда. Ну, понятно, что после этого это убийство, конечно, по УПК, но негласно это покушение на корыто. И я этому посоветовал бы Костянову, что пусть они делают свое фоминго, осваивают деньги доноров-партнеров, не мешайте им. Да. Они заняты процессом. Там же какая суть по этому фламинго, ну, профит от него. Чем больше они сделают фламинго, тем легче им будет жить за рубежом с их телочками. Никто не даст посягнуть ни на один волосок Миндича. За Тимура порвут пасть любому, да. Любому. Поэтому не произносите это имя. Даже возле синагоги. Есть, же, есть, такая передача, не, книжка была, Тимур и его команда. Да. Гайда, гайдар шагает впереди. У них же перед этим была не операция строительства Мустафы, они там это все осваивали. А сейчас у них фламинго. И они поняли, что на бетоне это неинтересно. Большая морока, большие объемы производства – а вы маленький. Интересный на детальках пластмассовых с Китая. И там правильно сказал один специалист, что... А, Кочетков говорю. Что они атакамсом стрельнут какое-то здание, поразят его. А запишут это на фломингу. Скажут, это был комбинированный удар по цели. Кстати, я же рассказывал, я про историю. У меня чем история хороша, что я рассказываю, вам ее никто так не расскажет. откуда вы знали, что Александр Первый шпилил свою младшую сестру. Да. А я вам рассказал. И Елизавета Петровна, она была самая добрая среди правительниц, она не хотела ни с кем воевать. Она таких, как Касьянов, языковала. И тогда не было еще картона, но если бы тогда был картон, а ну, руками, что без языка можешь писать, ухо мои пишут, то она бы тогда бы и руки отрубала бы дальше чтобы ты не мог на картонке написать, хотя картонку можешь еще на шею повесить. Но руки бы тоже рубал. Поэтому ему надо уже все, все. Все его услышали, все его знают, у них победит их. Победить корыто невозможно. Да. Все, что в детстве нас пугали кощей, мы бабаем, меня бабаем пугали. А на самом деле с детства надо людей пугать корытом на корыто нельзя никогда посягать. Так, ну и подытожим этот весь мой монолог, что власть развращает человека, это хроническое заболевание, и из человека делает калеку. Да. Поэтому, кто больше пяти лет правит в Украине, это уже деформированная калека. Вот у меня была жена Света, красивая женщина, она была алкоголичка. Я говорю, Света, завязывай. 12 часов дня ты уже первые 100 грамм закинула за шевро. И она считала, что я на нее наговариваю. Да. С хроником общаться бесполезно. Его даже, я не знаю, ему уже даже и рехап не поможет. Ментов уже же поэтому и 40 лет на пенсию отправляют. Там меня знакомый возмущает. Что это такой молодой мусор и уже на пенсии? Я говорю, там он в уголовке проработал 20 лет. Ты представляешь, что у него там в мозгах. Он страшнее бандита в 10 раз. Я ж видел нормальных оперов с уголовного розыска. Но это не алло, ребята. У них уже такая фантазия, что мама дорогая. <coughs> Я даже ими со стороны восхищался, как они работают. Лучше жуликов в 10 раз. <coughs> И самое главное, что мы сейчас спорим не о минных заградителях дистанционного типа, реактивного, а мы спорим о фламинго. То есть мы вообще в, в абсолютном тупике и говнище. Да. Ну и Косянов должен понять, что не надо стартовать на Ермака, потому что когда, знаете, было такое выражение, говоришь партия, подразумеваешь Ленин, говоришь Ленин, подразумеваешь партия. Тут примерно так же. <laughs> он апеллирует к тому, кто и дал приказ его это посадить. <laughs> ну это что он и начал еще раз день, что зараз, прямо зараз вискозослужовцы нашего подразделения сдают особисто майно, службовые автомобили, просто небо вывозят беспилотники, понад 100 штук на сумму 1 миллион долларов. Ой, 1 миллион долларов для них это как для меня 10 копеек. <laughs> Но у меня не всегда бывает 10 копеек. <laughs> Наивный дядька, Господи. Вот это же опасно, так всю жизнь прожить и быть розовым пони. На корыто вообще нельзя смотреть, бо будет как